Всем-всем доброго вечера. Доброго вечера. Кто-то спать укладывается. Да, кто-то еще бесится. Лисичка, у нас уже сонная сестричка. А белый еще прямо носит. Так, угомонитесь, угомонитесь, госпожа фея. Милуська забралась под покрывало. Ой, господи. Вот она спряталась ото всех. А феи ее раскапывают с шейха. Ну зачем? Ну, спать ребенок пошел. А вы его раскапываете. Вон, копают. Она тут спряталась. Ну-ка, не копайте. А если я вас буду копать, когда вы спать ляжете? Вам же тоже не понравится. Посмотрите, наглая барабашка маленькая. Маленькая наглая барабашка. Я тебя вот сейчас так переверну и поглажу. Вот так вот. Хватит, хватит беситься, веселиться. Видите, Лялюшка, вон уже все хочет нацеловать и спать, да? Ну, ты самый ласковый зверь у нас на свете. Это Лялечка, да? Ой, тетя Колесенька, и белый ее нацеловывает. Нацеловывает, намеловывает. Говорит, и тебе спокойной ночи, Лялька. Давай поцелуемся на ночь. Друг друга поцелуем, а это, посмотрите, все угомониться не может. Да? Этот комочек, это Милуська, а не просто горка. Бессовестные ребятульки, а вы по ней скачете. Это прям угомониться не может. Говорит, Милуська, мы с тобой еще не попрощались. Спокойной ночи друг другу не пожелали. Вот тут прям кусики оно делает, вот это чудо маленькое. Ты маленькое, настырное, упорное чудо. Бессовестное такое. А Милусенька уже девочка, говорит, оставьте меня в покое. А, ты тоже не поцеловал, да, Милусинку на ночь, да, еще? Еще спокойной ночи не пожила. Все, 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 Милуська, прячу тебя. Ну, а Вигуська хвостиком всем машет. Говорит, спокойной ночи, наши дорогие. До завтра, наши хорошие. Завтра, скажи, сегодня выспимся. Эти белые ее начеловывают, да. Милуська, выспимся завтра. И будем снова играть, бегать и озоровать. Да, мы всех целуем, обнимаем. Доброй ночи мы желаем.